Всем привет! Вы на канале Даша Радость. И я сегодня буду снимать свои влоги Винни, Паши, принцессы, звездочки и медвежонка. Я сейчас буду всех по очереди показывать. Надеюсь, вам будет интересно. А в конце видео ставь лайк и подписывайся на мой канал. А сейчас давайте приступим. Первой эта звездочка будет. Она у нас боксерка, потому что много лапами бьет. Вот. Она сонная, она у меня недавно рожала. У нее родилось 10 хомячков, и они сразу умерли. А теперь давайте приступим к медвежонку. Это сирийский хомячок мой. Зубки растопырил. Как он был медвежонком, я его прозвала медвежонок. А посмотрите в дом, сколько у него много запасов. Ну что сможешь на камеру. Так, он закрывает там дырочку, а так у него полный дом запасов. Так, а вот и моя принцесса. Я у нее крышечку сняла. У нее, может, тоже запасы есть, я не знаю. Нужно посмотреть. Ну, как говорится, есть. Она маленькая еще у меня, она будет расти. Но она уж не такая боксерка, как и звездочка. Не достаю. Красоточка моя. Она почти одинаковая с этой звездочкой. Я еще в тот раз покупала, как вы знаете, колесо для своей принцессы. Но как оно разломалось, упало с моей полки. Для хомяков я это покупаю. Если вы увидите где-нибудь в магазине, берите это, как бы типа таблеток. Хомяки очень любят, если у вас хомяки, то нормальный корм не едят. Сейчас нужно и крышку поставить. Вот медвежонок вылез. Он там кушает. Я ему когда в миску все насыпаю, он сразу все съедает и в домик несет. А сам не ест там. Вот мой медвежонок. У него трехэтажная клетка. У него такая. Там еще Паша будет у меня. Я еще, может, если постараюсь, покажу вам свою собаку. Кота я точно покажу, если где-то там будет. А вот мой крысеныш. Это мальчик Винни. Он у меня уже большой. А может, на следующем видео я буду снимать, как делать крысам гамак. Или как убираться за животными. Но это я все буду снимать. Я ему яблочко давала. Яблочки крысы едят. Он всегда миску переворачивает. Съедает и миску переворачивает. А сейчас я буду показывать Пашу. А за попугаем убираться легче. У них просто поменяешь это и все. А вот мой Паша. Чирикаешь. Мне его сестра подарила, которая снималась видео типа курица. А вот сейчас я как раз и покажу, какой надо корм покупать для попугаев желательно. И кстати, если вот ты корм, например, я вот сегодня утром корм насыпала, только капельку. Он съел за день корм, все погрыз. Поэтому я сейчас покажу, что нужно сделать. Выкидываешь корм. Желательно каждый день насыпать. И чтобы корма много не тратить, надо по чуть-чуть насыпать. А корм надо, покупать вот такой.
Только мармеладки он там не ест. Блин. Я покажу, надо сколько примерно спать. Думаю, столько. Столько им будет достаточно, и придется завтра только утром насыпать. Кстати, за попугаем убирать легче, чем за хомяками. Но сейчас будет Саймон. Вот мой медвежонок в домике смотрит. А Саймон, как всегда, любит полежать на моей кровати на 2-м этаже. Вот он, Саймон. Я сегодня про кошек видео смотрела, решила ему показать. Он засмотрелся их и начал тоже мяукать. Ему сейчас 4 годика, а как понятно, что они живут 15 лет. Это порода британская, зовут Саймон. Он у меня вот такой вот большой, даже на камеру не помещается. Вот моя рука, а вот он большой. А сейчас буду показывать Дика. Ну, как вы поняли, Дик это собака, которая живет на улице. Я с крыльца покажу его, потому что я на улицу не хочу ходить. Но может схожу, посмотрю. Я просто не совсем, я раздетая, но в майке. Скорее всего, я пойду, потому что солнце светит, вряд ли его увидим. Сейчас тут солнце. О, вот мой дикулик. Порода дворняга, такие ушки. Ну, красавец. Итак, мы с ним играем. Не подходи ко мне, не подходи. И вот он прыгать. Он еще знает. Давай, сидеть. Дай лапку. Он весь на меня запрыгнул, короче. А ну-ка, сидеть. А не прыгать, сказать сидеть. Да Дик, он еще не хочет сидеть, потому что он на цепи. А когда он на цепи, он никогда не сидит и лапу не дает. Ну, лапу-то может, но он, кажется, не хочет. Он на меня прыгнул. А когда он без цепи, я его по вечерам, по утрам отпускаю. Я могу показать выходные, если вы хотите. Пишите мне в комментариях, чтобы я показала на выходные, как я с Диком гуляю. И, короче, я покажу. Он очень быстро бегает. Ну, быстрее скоростной машины. И вот. А если вам понравилось это видео, ставь лайк и подписывайся на мой канал. Пока-пока.